Раки. Купили рачков по Одесской области. Вот. И большие есть, и поменьше, и побольше. Вот такие. Сейчас будем их варить. И, соответственно, с пивком, который у нас охлаждается в холодильнике, приобретать. Есть вот такие поменьше, есть побольше. Ну, есть вот даже вот такие, в принципе. О, как он активизировался. Смотрите, уже. Большое рачище. Сейчас мы их вот берем. Вот рак, видите? Хвост. Не видно. Берем, Руку. обрываем, это прямая кишка. И бросаем в видно. воду. И вот так, Делай над цим. такую операцию мы проделаем с всеми раками. Вот обламываем прямую кишку, это непосредственно говно, которое он не успел посрать. И бросаем сюда. Сначала варим более... Большой нос из стекла. В общем, вот это мы таких А это винт. бросаем. Для того, чтобы лодка могла плавать по Когда мы сварим, снимем видео, как... На паузу, можно?